Анфиса. Тычка, доченька моя. Смотри на меня. Ты где? Если кто меня не видит, то я здесь. Я иду в ту темноту. Вот я, видите, как я иду в темноту. Очень страшно вообще. Я хочу Анфису заснять. Она непонятна, где здесь, но я иду в темноту. Там свет, как видите, его. Мне сейчас очень сильно страшно, но я иду туда. Анфиса. Ее здесь нету, по-моему. Она сюда. Хорошо. Я буду... Я иду, я здесь буду находиться. Блин, как страшно. Очень было страшно. Вы видели, что я убегал. Чуть телефон не оставил.